Меня не купить, но можно украсть за миг. Ни к чему одному, но для двух бесценно. Что я? Любовь. Только при чем тут... Я действовал из любви к тебе. Заткнись! Любовь подразумевает жертвы. Хотел, чтобы ты... умер. Знай, что ты не способен любить кого-то, кроме себя. Вы ведь сами любите его. Я это вижу. Я приютил вас отчасти, потому что... надеюсь, что вы станете моим наставником на этом пути. Слушай, дружище, Эд... Мистер Пингвин. Освальд. Теперь только это у меня и осталось. Память. Я сделаю для тебя все. Ты всегда можешь на меня положиться. Знаешь, я как раз хотел сказать тебе кое-что. Что-то очень важное. Я люблю тебя. Нельзя же игнорировать любовь. Эд, я люблю тебя. Уж теперь-то ты веришь мне. Ты любил его. А он тебя предал. Я и не знал, что правда. Люблю. Не хотел делиться им. Ты убил Изабеллу. Вы напомнили мне старую знакомую. Ведь мы знаем, что случилось бы иначе. А откуда у тебя эти очки? Ты бы убил ее. Так же, как сделал с первой. Я ни за что не раню Изабеллу. Ты не это говорил слово в слово. Когда мы встретились... нервным, дерганым лузером. Ты был никем. Я создал Эдварда Нигму. То есть ты умрешь, защищая того, кто чуть тебя не угробил? Именно. Безумие, да? Я тебе нужен, Эдвард Нигма. Как и ты нужен мне. Мы с тобой не идем по отдельности. Ты хочешь хладнокровно убить любимого человека? А я тебя не люблю.